Всем привет, меня зовут Мила. Получила заказ на пошив чехла для ноутбука. Размеры перед вашими глазами начинаю шить. Подготовила черные джинсы, распорола их, отгладила и буду сейчас сшивать большие полотна, чтобы было удобнее из них выкроить нужные мне детали. Все джинсовые элементы я приклеиваю на тонкий флизелин. Не использую плотный, потому что он мне просто нужен для того, чтобы сделать ткань статичной и во время шитья она не тянулась. Но многие из нас знают, что при эксплуатации или, например, после стирки флизелин очень часто отклеивается и тем самым он перестает выполнять свою работу, то есть перестает держать ткань в узде, что называется. Но я не очень за этот момент переживаю, потому что во время сборки флизелин помогает и отрабатывает вложенные в него деньги. Ну а во время эксплуатации изделия флизелин как таковой лично мне не нужен, потому что я использую дополнительные уплотнители в изделиях, такое как изолон. Это подложка под ламинат. Многие мне пишут, это не изолон. Нет, это материал, который называется изолон, который используется как подложка под ламинат. После того, как на некоторых видео засвечиваются мои утюги, то поступают вопросы, что это такое, с чем его едят, я оставлю ссылку для вас в описании. И если не забуду, ссылка появится в правом верхнем углу экрана. Перейдите по ней и посмотрите видео, которое покажет вам и расскажет, что это за утюги. Молнии бегунги для своих изделий я покупаю по оптовым ценам. То есть молния на метраж, бегунки, ну, от там, 500 до 1000 штук. Когда, как договорюсь с продавцом. Покупаю в Украине, в городе Харькове, но это было до войны. Сейчас я работаю на старых запасах. И нет, я не продаю свою молнию, потому что боюсь сама остаться ни с чем. Итак, у меня молния в запасах есть серебряные и золотые. В закрытом виде ширина зубчиков составляет 1 см. Бегунки у меня большие, красивые, очень стильные. Милые мастера, сейчас будет небольшая информация для новичков, кто только начинает шить из БУ одежды. Любой. Платья, юбки, сарафаны, джинсы, неважно. Перед тем, как вы начнете разбирать это изделие на ткань, тем самым добывать ее для себя, обязательно нужно выстирать изделие. Прям очень хорошо. Пусть оно какое-то время даже полежало у вас в шкафу, все равно перед тем, как его пороть, постирайте. Пусть оно проветрится на свежем воздухе. И после этого вы его либо разрезаете, либо распарываете. Особенно это касается джинсов, потому что при их разборе поднимается пыль, и вы эту пыль вдыхаете, она у вас остается на лице, на слизистых, на руках. И если вы, например, не постирали джинсы, а сразу начали их разбирать, и распарывать, кроить, даже если вы будете очень тщательно следить за своими движениями, то есть не касаться глаз, у вас рано или поздно или глаза чешется, или очки надо протереть, или вы дотронетесь до носа, до рта, что-то там попьете у вас стакан воды или чай стоит на столе. Плюс на поверхностях у вас вся эта пыль оседает, и вы будете дотрагиваться до нее, переносить ее на свои какие-то части тела, вдруг у вас где-то ранка, и вы даже потом знать не будете и понимать, откуда у вас что-то чешется, что-то где-то воспалилось, какая-то ранка долго не заживает. Она может не заживать вот именно поэтому. Из-за того, что вы взялись работать не с чистой одеждой. Возможно, вы скажете, что ты мелешь чушь, и все это прекрасно понимают и знают. Нет, не все, и я знаю это, потому что я сталкивалась с этим. Одна девочка мне как-то сказала, что она сначала сшивает изделие, а потом его стирает. Я говорю, зачем ты это делаешь? Она, ну потому что джинсы у меня не стиранные. Я не понимала, почему она сначала не стирает джинсы, а потом не шьет из них уже чистое, качественное изделие. Но вопрос остался без ответа. Человек пожал плечами, на этом мы разошлись. У меня уже за много лет выработалась привычка, прежде чем, например, снять очки и протереть их, я сначала иду мыть руки. Прежде чем попить воды, я иду мыть руки. У меня всегда стиранный джинс, и всегда он на свежем воздухе высушенный, и плюс я его горячим утюгом обрабатываю. Я все равно не доверяю всему этому, и я стараюсь следить за своими движениями, не тащить пальцы в глаз, в нос, в уши, ну, в рот куда-то, знаете, как малое дитя грязными руками ничего не трогать. Потому что я считаю, что когда я работаю в мастерской, как бы я там не тряслась над тем, чтобы не испачкать изделия, где-то подложить простынь, если я на полу раскладку большую делаю, я все равно очень боюсь что-то перенести себе в глаза. Потому что даже текстильная пыль, она там не должна быть не должна присутствовать в наших глазах и в наших носах. Ну а самая лучшая защита это вообще надеть медицинскую маску и в ней совершить разбор всех ваших изделий. Я продолжаю собирать чехол для ноутбука. Немножко расскажу про заказ. Парень постоянно ездит в машине и просил не делать никакие ручки на этом чехле. Ему нужно просто из дома до машины донести ноутбук под мышкой, дальше доставить его на работу и уже в офис зайти также под мышкой, неся этот ноутбук в чехле. Очень просил сделать мягкий чехол, теплый, ну, собственно, я все пожелания выполнила. Чехол черный, как просил клиент. Минимум деталей, минимум швов. Ничего не привлекает внимания. Не могла не удержаться, чтобы не сделать свою кожаную нашивку. Я выжигаю ее по коже. Обязательно оставлю ссылочку в описании. Посмотрите, как это делается. Для уплотнения вложила изолон. И сделала лаконичную стежку квадратами по плащевке на синтепоне. Изделие получилось скромным, мужским и качественным. Таким чехлом приятно пользоваться, на нем стоит качественная фурнитура, плюс его не стыдно занести в офис и своей внутренней яркой подкладкой оно будет поднимать настроение владельцу. Я от всей души благодарю вас, что вы нашли время, заглянули на канал и посмотрели это видео. Я предлагаю подписаться вам на канал, если здесь вы впервые. И если вы хотите получать бесплатные выкройки, которые у меня есть, их несколько, то вы можете стать спонсором канала. Нажмите на кнопку «Спонсировать» и там вы прочитаете все условия. Я желаю вам крепкого здоровья и мирного неба над головой. Всех люблю, всех целую, всем пока!